Можно всю жизнь проклинать темноту, а можно просто зажечь внутри себя свет. Если вы не умеете радоваться чашке горячего чая, то ваша радость будет недолгой, даже если завтра Бог подарит вам дом. Радость и благодарность зависят не от размера подарка, а от способности радоваться и благодарить. Если в вашей жизни пошел дождь, сосредоточьтесь на цветках, которые зацветут благодаря этому дождю. Время летит быстро. Это плохая новость. Хорошая новость. Ты пилот своего времени. Не гоняйся за счастьем. Оно всегда находится в тебе. Уйди в тишину, и ты увидишь, кому ты нужен. Не превращайте свою книгу жизни в жалобную. Будьте благодарны. Бог достоин хвалы. Доброе утро, мой драгоценный друг.